Всем привет, с вами Черный Сталкер. И сегодня мы снимаем Сталкера, Не простого Сталкера, а Олега Сталкера. Ну, прошлое два видео у меня получилось неудачное, потому что у меня база сломалась. Ну, нечаянно, ну прошло два месяца, ну и, конечно же, оно сломалось. Ладно. Ну что, пора начинать серию. Все, начинаем. несколько дней после этого атомного взрыва началась катастрофа. Появились сталкеры, появились бандиты, появились мутанты, аномалии. И начнем мы с такого момента. Опа, на за хрень? Я сталкера Если, конечно, это они. Опа, на наемник какой. Нужно доложить командиру командир, там какой-то э, одиночка. Если одиночка, тогда пускай. Что ж, каждому сталкеру рады. Эй, сталкер, заходи. Ну, заходи, так заходите, хорошо. Уже внутри блокпоста. Как я понимаю, это вы, командир этого отряда. Ну да, я, а что? Не проведите меня до вашей базы. Я хочу... Я хочу вступить в вашу группировку. Конечно, проведу. Нам лишние бо бойцы не помешают. Хорошо, только выдайте мне немного снаряд и оружие получится. Чем сможем, тем поможем. Хорошо. Так, когда вы хотите отправить? Да можно и прямо сейчас. Ладно, сейчас я отошлю группу, и они вас проведут до нашей базы. Все равно им нужно там долги отдать. Очень хорошо. Кувалда и косо, отведи... Отведите нового бойца на нашу базу. Хорошо. Сейчас тебя кувалда и косо отведут на базу. Там тебе и помогут. В пути. Чуваки, помогите. Цепанули меня. Ребят, надо помочь сталкеру. Зона не любит коры. Ладно, пошлите к нему. Держи аптечку. Хелла свинья. На этом моменте наша серия заканчивается.